с апреля 2024 -го года, в 2022 году, добровольцем пошел воевать. Прошел учебку в Британии БЗВП. Потом, после этого, прошел курсы боевого медика трехнедельные. И после этого уже меня перевели в скалу. Чем тебя? Ровно. Чем тебя ударило? Ровно. Раната, пидорская. Здесь я работал и работаю и на Иваках, и преподаю так мед. Стараюсь именно не только по книжке, там, по стандартам каким-то, именно делюсь своим опытом, военным, жизненным, все, что видел. У меня где-то ну, в порядке больше 20, там, около 30 боевых выходов. У меня была задача надавать домедичную допомогу и вытягивать именно пацанов до точки эвакуации. И в Торецке, и в Нью-Йорке. В районе Селидова тоже мы в прошлом году работали. Много где вывозили людей. Бывало такие э, случаи, что и по, по 6, по 4 за раз. Ну, то есть, ну, конечно, слава богу, легкие. Дальше их уже коробочкой забирали и отвозили на 100 пункты. Кола очень-очень хорошо растет, развивается. Практически ни в чем здесь нужды нет. Если надо, какая-то помощь, всегда никто не откажет. На четвертом году войны держит это то, что подходят ребята, жмут руку и говорят: спасибо там, за то, что ты вытащил. Вот это реально мотивирует.